Вітанічка, дорогі друзі! Ви на Ютуб каналі Мирослав Солонар, це наш новенький езотеричний випуск з Марією Тихою. Маш привітки, ми два раді бачити. Привіт навчаємо. Так, по нашим питанням езотеричним: купили квартиру, потім дізналися, що в ній живе відьма. Що далі робити? Ні, жила відьма, саме так, жила відьма. Що взагалі далі робити? Ну, Поздравляю! <реш> ну, смотри, опять-таки, в зависимости от того, яка була відьма. Если она была добрая, хорошая, милая, приятная, ничего плохого, как бы, не будет. Если она была чернушница какая-то, то, скорее всего, она очень привязана к этому месту. И, ну, я сомневаюсь, что вам кто-то жизнь там даст, честно. Что нереально, краще сплендровать, а гроши... Я бы, не знаю, было. просто почему они, в принципе, это сделали, если им изначально, как бы, сказали об этом. Такого не нужно было делать, нужно было все-таки. Mm -hmm. вот. Ну, тогда Про уже Конечно, тогда уже с практиком договаривался с каким-то некромантом, чтобы он спокойницей договаривался. Просил, общался. Вот так. Можно есть, Ты бачишь, что все ситуации. Опять-таки, смотря какая смотри, у всех разные ситуации. Я не знаю конкретно этих людей. Не видела квартиры, не знаю, кто там жил. Поэтому я не знаю, что конкретно здесь сказать. Есть вероятность того, что можно договориться с мертвым? Может быть, нет. Смотря какая ведьма была, и кто это вообще был, может какая-то такая была там, не знаю, вретница жесткая, что она нахер пошлет всех, понимаешь, с договорами и со всем остальным и все. Есть мертвые, которые не хотят уходить просто. То есть, если ничего не поможет, езжать треба на троещину, да? Ну извините, Надо изначально думать головой было, что вы покупаете. Ну, але якщо серйозно, то є тут нюанси. Тобто, треба думати, нюанси. хто тут жив раніше. А, а найкраще, знаєш, це нове житло. От, от що там ніхто не жив, там немає не зайвої енергетики. Не обов'язково. Опять-таки, в залежності від того, треба просто подивитися, що чоловік там жив. Може, вона нормальна, одуванчик, божий був, жінка. все хорошо, тоді буде. Просто чому не звернулися, чому не написали, они что-то ему в цій квартирі, или що? І вони просто бояться, от нічого не проїхать, вони просто бояться. Два варіанти є: ні, договориться, з'їхати. Либо... Mm. Наступне: чи виводить клінічна смерть з християнського егрегора, що мається на увазі? Чи потрібно людині, яка пережила клінічну смерть, і, зрештою, вижила, йти знову до церкви і робити обряд э, хрещення? Я думала, сейчас спросят, типа, надо ли, надо ли раскрещиваться, или слава богам, что не надо. А тут опять идет в церковь. Боги! О, ну, так вас, осв вас освобождают от этих оков, а вы опять в церковь ведете и опять. Ой, ой, ужас! Не на самом деле, клиническая смерть, типа, она не влияет на раскрест никак, абсолютно. Нияк, да. Она влияет. Ну, смотри, да, есть такие обряды. Я уже когда-то рассказывала, мне делали этот обряд, типа, меня хоронили. Помора называется, брат славянский. Вот. Э, для чего это делается? Для того, чтобы типа ты умер и ты новый родился заново прожить жизнь, да? И в моем плане, то есть я это сделала для того, чтобы просто потом в плане практики, да, то есть чтобы стать как бы новой, вот обновленной новой ведьмой. У меня получилось то. Вот. Касательно клинической смерти, здесь такая же тоже тема. Человек умирает и считает, что у него второй день рождения. Он рождается заново, ему дают шанс исправить те ошибки, которые были в прошлой жизни, которые он даже не замечал, возможно. Воспринимайте это так. Вот. Но касательно христианского эгрегора, оно не слетает, привязка эта. Там дополнительная mm -hmm. манипуляция, надо делать, раскрещивается, тогда она слетит. Христианский эгрегор, он очень сильно долго держит. Меня после того, когда я раскрестил, он еще года передержал. Да, уж. ну тут про клінічну смерть, да, треба, щоб знаєш, наші люди в коментарях щось написали, може, у когось є ще тут цікавіші да. питання, з приводу. бо взагалі ну, для мене клінічна смерть, це щось знаєш таке постійно максимально містифіковане, це якісь там двері, які відкриваються, це якісь Смотри, там зустріч з людьми, сути, якими ти раніше знав. Тот же наркоз це те ж саме. Тобто, наркоз теж карта смерті випаде, і клінічна смерть карта смерті випаде, і звичайна смерть, карта смерті випаде. тобто це все по суті одно і те ж. Наркоз тоже. Чи присутня душа на своих похоронах. Что вы народите сейчас? Про что думает? Да. Я считаю, что как только человек умер, мало того, что он еще какое-то определенное время. Ну, у них нет счета времени, да, у мертвых, понятное дело, для них время по-другому течет немножко нежели для нас. Почему часто часы останавливаются, да, вот это вот, может, ты замечал. Очень часто такое бывает, кстати. Вот, они просто в физическом мире показывают, как бы, ну, физический мир так реагирует на смерть. Вот так вот показывают нам, да, что человека время закончилось, оно истекло. Я считаю, что после смерти э, душа слышит родных. Mm -hmm. Все, что вы говорите, они все слышат. В какой-то период времени, вот почему есть вот эти, вот, опять-таки, 40 дней да, говорят, что душа ходит в те места, которые она любила. Домой возвращается mm -hmm. туда, к людям, которых она любила. И похороны она тоже видит свои. А если это необычное, какое-то например, там развился попил над океаном? Пожалуйста, как угодно, как хотите. Mm -hmm. Это все, ну понимаешь, как тебе правильно объяснить? А... Я считаю, что человек, когда рождается, он рождается, ну рождается младенец, да. Но младенец у меня почему-то кажется сознание и подсознание все понимает все слышит, и они просто забывают об этом потом понял о чем я говорю то есть и рождение душа видит и смерть она видит это как начало и конец бесконечный цикл понял mm. вот а касательно Николай эмоций которые... я просто думал об этом а касательно эмоций которые знаешь, есть такой прикол, говорят, почему младенец, когда ждается, он плачет, потому что он опять родился в этот мир, он понимает, что это ужас, а потом уже как бы, да, он забывает об этом, все хорошо. Серьезно? Ты здесь такие и Да, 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 да. Почему он плачет? Первое, что он делает, он плачет, обрати внимание, он не улыбается, он плачет, блин, типа опять я здесь, то ну его нахуй. Короче, касательно эмоций, которые спутают мертвые, ну смотри, кто-то освобождается от боли, да, там люди раком болеют, например, они умирают. Они, ну, понятно, что для них это освобождение, потому что э, после смерти ты не чувствуешь ничего. Mm -hmm. Это для них самый большой подарок не чувствовать боли. А для кого-то, вот, в частности, детки, да, они вообще не понимают, что они умерли. Для них это. Ну, они не понимают просто. Касательно военных молодых мальчиков, которые умирают, они испытывают ненависть и агрессию, потому что они и горечь, потому что они не успели много чего сделать. Они уже не могут успеть, да. Поэтому у каждого по-разному, но я приверженец того, что мертвые они испытывают эмоции. Я это всегда говорила и буду говорить, потому что сколько я уже с ними работаю, сколько я с ними соприкасаюсь, у каждого свои какие-то дела, у каждого свои какие-то мысли, у каждого свой хобот, свои заботы. И каждый пытается что-то свое тебе сказать, передать, там, сделать. И привычки, вкусы и так далее остаются. Я очень много раз слышала, как мертвые плачут по мне, например. Скучают потому что. То есть я просто это видела, слышала, и мне не нужно подтверждений каких-то, потому что мне дали 300 раз подтверждения уже. То есть я это видела своими глазами и слышала. Очень часто а... бывает, знаешь, что еще мертвое, допустим, да. умирает человек, там отец умер, да, у него остался сын. Он очень сильно переживает и прям плачет и горюет, потому что сын там свою жизнь просирает, например, да, наркоман. Ну, вот, например, наркоман он, да. То есть они могут там пытаться до последнего помогать, как-то подсказывать, наставлять и так далее, От того, что их не слышат, они плачут, они переживают, они им плохо. Да, такое тоже бывает. Поэтому мертвые испытывают эмоции, поверь, когда похороны какие-то идут, они с нами стоят и плачут. Я знаю это mm -hmm. точно. На сам кінець, які ознаки має побачити людина, того, що на неї наставили порчу і вона має бігти до практики? Що ти робиш? Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей? Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там, де таймкоди. Які ознаки має побачити людина того, що на неї наставили порчу і вона має бігти до практики, щоб це знімати? Ну, смотри, е-е, перше тривожно все-таки стан людини, я считаю, потому що ми що, ми тушка, да, ми м'ясо. Вот, ну, как бы это не звучало, но такие, ну, вот мы с мяса, да, мы вот вот крови у нас есть там. Угу, угу. Аж, поэтому мы не можем без тушки жить. Я считаю, что первые признаки это все таки состояние твоё физическое. Ну, опять-таки, не всегда это порча, это просто может быть болезнь. Это болячка. То есть, ну, к врачу обязательно сходить нужно. И если врачи уже диагнозом не могут поставить, что-то странное происходит, понятное дело, что лучше к практику обращаться. Плюс не забываем о том, что нам сны показывают, да, какие-то события в жизни, которые прям случаются. Вот раньше все было хорошо, прям идеально. А тут вдруг я в аварии попадать начал, там, не знаю, иду на ровном месте, падаю, там спотыкаюсь. То есть, ну, это очень странно, да, согласись. Поэтому, то есть, надо все наблюдать. У каждого свои ознаки. Супер маш. Ми зрозуміли тебе, дорогі друзі. Ви були на каналі Мирослав Морослав з Нами сьогодні була відьма Марія Тиха. Це був свіжий судечний наш випуск. Всім хорошого дня і до побачення. Бережіть себе. Пока пока.